Ребятки, всем добрый день. В работу у нас поступила Toyota Duna. Дефектовка. Выявили, что верхние шаровые разбиты. Это вечная проблема этих автомобилей. Сейчас все покажу. Рычаги у нас уже сняты. Смотрите, какой люфт. Тюбник порван. Забито все грязью. Сейчас будем разбирать, перепрессовывать их. Ой. Ну да, ребята. Дистерцидами сильно здесь вот это трещина. А ну-ка. Вот она, сучка. Там где-то еще я видел, что порвано. Вот вода попала, ребята. А, вот еще порвано. Да. Шаровые у нас кстати, уже в вещь. наличии. Сейчас мы их перепрессуем в прессе, устанавливаем на автомобиль, и все будет хорошо. Это все равно делает вещи, видите, вот эту вот прорезь на шаровой, потому что у нас данная шаровая работает в одном диапазоне. Не поставить неправильно, но невозможно так вот.